приехали. Наш номер. И балкон. После феерического восхождения на гору Снежка у нас уже не осталось сил, и мы заселились в отель. Карпач – одно из самых популярных горных курортов Польши, сразу после Закопанного. Поэтому бронировать номера лучше заранее, что мы и сделали. Карпач – это живописный польский город, расположенный в Нижнеселесском воеводстве в горах Карканоше, у подножия Снежки. О том, как мы покоряли самую высокую вершину Чехии – Снежку, можете посмотреть по ссылочке сверху. Однако помимо отдыха в горах, Карпач гарантирует множество других развлечений. Итак, Карпач. Немного придя в себя, мы отправились прогуляться по улицам города. Устал? Что? Ты еще не устала? Ні. Ну, ноги болять. Аж на улицу очередь. Це ж не лідером. Значит, еще приедем с этой стороны. Карпач – небольшой городок с населением всего 4500 человек. Был основан как поселение золотоискателей в XII веке. Потом город на 200 лет стал центром народного травничества и фитотерапии. После строительства часовни Святого Лаврентия на Снежке Карпач оказался на пути так называемого паломнического туризма. Что там было? Аллея гвозд. Аллея стоп. Магнитики. Пап, покажи, что ты взял. Покажи, что ты взял. О, воспоминания покорения. Ага, кто тут спрятался? Завтра пойдем еще раз на Снежку. И без мене. Идем в свою мешку. Наш балкончик здесь. А, нет, вон там наш балкон. Деревянный. Ну что, выспались? По нашим мішкам за глазами видно.
Дивись. У нашего отеля супер расположение. Практически в центре города с невероятными видами на горы. А сразу за отелем восхитительные каскады водопадов. Просто великолепная красота. Смотрите сами. Красота. Куда мы направляемся? Искать второй водопадик. Прям возле нашей гостиницы. Пошли. Класс. Путешественники. Бригада. О, еще одни. Еще целых два. Каскады. Класс.
Плотина на реке Ломница была создана прежде всего из разрушительной силы воды и камнепадов, которые угрожали строениям, мостам, улицам и железнодорожным насыпям. Ее возвели в 1910-1915 годах, создав красивое водохранилище и искусственный водопад, которым можно любоваться, прогуливаясь по 105-метровой вершине плотины. Какое разочарование, плотина на реконструкции. Эх, а какие должны были быть виды. А где озеро? Где вот это вот все? Недалеко от плотины находится парк. В этом сквере скульптуры горных лесных медведя, оленя, кабана и волка сделаны вручную из листового металла. Выглядит очень интересно. Все было. Ну, железный. На медведя, на кабана похоже, а это не знаю. На что похоже? Вот це ж вони і є. Дух. А воно ще камінь. Козленок. Це мішка. Ну все, козленок. А це ж страус. Ну все, бачиш? Що? Ну, рога все впереди. Он Це голову. вовк вообще. Это козленок. Який козленок? Дух гор Карканоши. По легенде, в Карканоше жила-была дева необыкновенной красоты Доброгнева, в которую были влюблены все, в том числе и дух гор. Горный дух похитил ее в свой замок. Чтобы спасти девушку от скуки, дух подарил ей килограмм репы и волшебную палочку. Благодаря волшебной палочке невеста могла превращать овощи в друзей. Чтобы друзья у любимой не заканчивались, дух гор засадил весь двор репой. Однажды девушка решила обхитрить духа, попросила пересчитать все растущие репы, а сама тем временем сбежала из замка. С тех пор горный дух прозвали Речижепой, с польского «считай репу». До сих пор считается, что бури и громы, происходящие в горах Карканоши, являются выражением гнева обманутого Речижепы. Вы уже пришли? Красивая улочка, да? Горы видно. Что тебе не нравится, чтобы она была польской?
Немного интересных фактов о Карпаче. Здесь находится самая маленькая улица в Польше. Ее длина составляет 30 метров, а ширина всего 3 метра. Это улица Скшатов-Каркановских, возле музея спорта. У ратуши в центре Карпача находится площадь завоевателей, посвященная польским альпинистам. Есть бронзовые оттиски их обуви и эверестский камень весом около 12 тонн. Красиво. Костел святыни Ванг расположен на высоте 885 метров над уровнем моря. Уникальная скандинавская архитектура захватывает. Это полностью деревянный костел без использования гвоздей. Он был построен в Норвегии, в городе Ванг, на рубеже 12 и 13 веков. В середине 19 века костел разобрали и перевезли в Щецин. Хотели установить в Берлине, но в конце концов его выстроили в городе, недалеко от Снежки, ведь в то время в Карпаче не хватало мест для молитв. Памятник жителям Карпача, которые умерли во время Первой Святой войны. Позже была построена каменная колокольня, которая дополнительно защищает костел от сильных ветров, дующих со Снежки. Хорошо. Капличка. Macie 1 złoty.
Красивая архитектура. Купив недорогой входной билет, можно зайти внутрь этого удивительного костела и послушать его историю. Внутренний интерьер украшен оригинальными элементами и скульптурами, драконами, львами, лицами викингов. Ежегодно храм посещают более 100 тысяч человек. На участке улицы Стражатская между мостом через Ломницу и гостиницей «Печух» можно увидеть странное явление, противоречащее законам физики. Пустые бутылки, машины на холостом ходу катятся в гору. Проверим, действительно ли это гравитационная аномалия или просто оптическая иллюзия. На самом деле это явление является примером оптического обмана, так называемого волшебного холма. В действительности дорога идет вниз по склону долины. Все, мы машины снимаем. Вы взяли? Ну, не, положишь її вот так, чтобы она катилась. Ну, и не катится. Убирай бы машину. Меч вынимай с камня. Вынимай. А где фонтан милости? Щось милость никакая. Никакая милость маленькая. На улице Каркановская, 53, находится миниатюрная мельница любви. Здесь когда-то стояла настоящая мельница, воды которой обладали волшебными свойствами взаимной любви. Со временем в памяти чудесной мельницы установили такой милый фонтанчик. Поэтому и сегодня это место привлекает влюбленные пары. К сожалению, фонтан нас немного разочаровал, так как не работал. По пути в замок мы решили выбрать первое понравившееся место и пообедать. Как вам наш ресторан под открытым небом с 2 мишленовскими звездами? По-моему, идеально. Ой, стороны. Давай. Как ваш ресторан называется? Карканошский.
Мгм. Идем в замок. Замок князя Генриха. В небольшом лесу на Гродненском холме 504 метра над уровнем моря находится построенный в 1806 году охотничий замок, названный в честь его владельца и основателя – замок принца Генриха. Некоторые ходили, там что вторые этажи читают. Добраться до него от парковки можно легким путем за 30 минут или крутым за 20. Конечно же, мы выбрали тот, который потруднее. В 1818 году была возведена 15-метровая башня, на вершину которой вели аж 77 ступеней. Строительство было завершено лишь в 1841 году. Сейчас этот замок находится в частном владении. А у нас Снежка. Значит, Снежка. Что Снежка? Это вид. Это вид, да? Но за 5 злотых можно подняться и полюбоваться панорамой. Смотри, якась капличка. Ось якась капличка. Чи що тут? Как темно. О, страшно. Ремонт. Интересно, пошли дальше. Це той замок, який я перший вирішив зайти. Почти конец. С вершины башни открывается захватывающий вид почти на весь хребет Карканошей, от Снежки до Снежных котлов, и близлежащие города – Марчицы, Сосновка, Подгужин и Станишев. Класс. Ті озера, які видно було со Снежки. Ну, Це з чого там? А, як ми піднімалися на... с небесского шляха. Як ми піднімалися на подсолнух. Хоть замок и на реставрации, но посетить его обязательно советую ради этих умопомрачительных видов.
честно скажу, я не ожидала такого от Карпыча. Сколько же невероятных, приятных эмоций подарила нам эта поездка. Покорение Снежки, удивительные водопады, сказочные горы, замок, костел. Если вы любите природу и горы, то обязательно загляните в Карпач. Абсолютно рекомендую. Все, едем домой после горного отдыха. Выходной в Карканошах и Карпаче. Покорение Снежки. Было супер. Кому что понравилось. Да, обалденно. Хоть и без кебаба, но отдохнули. Всё. С какой горы? Вид со Снежки. На, все тебе. Запомнится приключение Карпача, Снежки, как Ветер. ветер на вершине. А сейчас едем домой. Пробка на трассе. Надеюсь, доедем. Стоим в пробке на трассе. Авария впереди. Еле едем. Надеюсь, вам понравились наши приключения в горах, в Судетах. До новых встреч. Пока. Ну а на сегодня все. Увидимся. Не забудь про комментарий и лайк. Напиши, как тебе этот горный городок.